Привет, ютуберы. Значит, сейчас пытаюсь сделать костер траншеи. Это первый мой костер. Раньше я его никогда не делал. Сколько не искал точных данных антропологических, чтобы узнать точные размеры, как правильно сделать грамотно, нигде ничего путного нету. Вот, значит, ну, я уже сам там по фотографиям решил сделать примерно, как оно должно быть. Единственное, значит, условие такое, что вот этот спуск у костра траншеи должен быть в сторону ветра. Но ветер у меня сегодня гуляет, непонятно откуда. Ну вот я сделал в сторону юга. Там у нас юг. Вот туда у меня будет косой спуск. Глубина, ну значит, вот смотрите, длина спуска саперная лопатка. Да, кстати, готовлю я траншею под котелок. Но получается так, что когда копаешь саперной лопаткой, меньше у меня ничего не нашлось. Получается слишком широко, котелок проваливается. То есть надо сюда чего-то ставить. Я придумал, взял шампура, обрезал здесь, затупил, чтобы можно было носить в рюкзаке. И сбоку там в рюкзаке пристроил, веревкой прижал. Вот так будет у меня. Вот так вот. Вот, значит, дальше по конструкции траншеи вернемся. Глубина вот этой стены, ну вот так вот у меня. Вот такой глубины у меня получился костер. Ну, траншея сама. Ну, просто больше дров покладу, будет больше жару. Это, в принципе, не проблема. Маленький не стал делать. Ну и по ширине, ну, как-то так получается. Более-менее приближено к оригиналу, как должно быть. Ну, это как буду разводить костер и что чего, это будет уже следующий видос. Сейчас я просто хотел показать вам саму конструкцию, как я это сделал. Спуск здесь примерно, ну, постарался приблизить где-то градусов 40, 30, 35, вот так вот. Вот. Ну, они разные, есть траншеи разные. Это траншеи, значит, используются во время, когда сильный ветер. Вот сегодня у нас сильный порывистый ветер. Как раз траншею надо делать костер. То есть костер такой заглубленный, чтобы ветер не задувал. Ну и в то же время, чтобы поступал сюда воздух, кислород для костра, для его дыхания. Вот, сейчас я покажу, значит, еще немножечко, как он получился. Ну, в принципе, тут и так все видно. Итак, значит, вот так вот он у меня выглядит. В принципе, здесь все и так, все понятно. Ну, на этом все. Всем спасибо за внимание, всем удачи и пока. А береста у меня лежит, это будет для розжига. Вниз пойдет на дно костра.